Мы хотели посмотреть блэкаут в Европе, который произошел 28 числа. Испания, Португалия, да? Испания, Португалия, Андорра прямо вся, ну там микрогосударство, и частично Франция. Хорошо, ладно, смотреть, что это там было такое. Направляюсь туда, но через космос. Вообще Испания и Португалия, они какие-то немного желтоватые. Над всей Европой такое темное покрывало, как дымка. Вот прям темное, можно даже сказать черное. За исключением того небольшого купола, который Везувий, но вокруг он все равно накрыт вот этим покрывалом. А вот Испания, ну и вот этот вот регион, который озвучили, там как будто бы вот эта темная черная пелена, дымчатая такая, как будто бы она была светлая, как желтоватая даже. И она сейчас, то ли она как стягивается, но снова затягивается. То есть там была вот такая вот, ну как дырка желтоватая. Так, давай туда прям вот именно в этот час, вот, что это я сейчас смотрю. Это сутки назад, 12:33. Знаешь, там какой-то разряд прошел вот именно по Пиренеям, по хребту этому. Пиренеи — это такие уже очень древние горы, они невысокие, вот там как бы остатки от них. Ну, так, более-менее это горы. Так вот там был какой-то желтый разряд, что ли, прям по Пиренеям. Причем там какой-то разряд интересный, знаешь, там прям какой-то прямоугольник. Что-то активировалось, по-моему, там. Там эти горы, или это пирамиды там, или что это, я не могу понять. Там какая-то штука такая геометрическая. Да, там произошла активация какого-то центра древнего. И поэтому выбило вот, грубо говоря, пробки. Активировался тоже древнеарийский форпост. Вот именно по Пиренеям. Там, знаешь, как открылись вот в Пиренеях квадратные какие-то штуки. Ну, представить вот пирамиду, да, и вот у нее открылись вот эти 4 треугольника, вот как лепестки у цветов. А вот там несколько таких пирамид, там даже как комплекс, но он был накрыт единым таким саркофагом прямоугольным, длинным, вот практически на всю длину Пиреней. Он тоже был заархивирован, там и темные какие-то были ткани. Это на 5 уровне. Была защита вплоть до, ну да, до 4, и 4 уровень. И вот сейчас произошла, ну как, не сейчас, а вот, кстати, когда произошла активация? Это воскресенье происходило. Это воскресенье. Вообще это воскресенье было. Мне сразу как-то воскресенье прилетело. А блэкаут у них был в понедельник, да? Да. Да, это вот где-то за сутки. Вообще началось в воскресенье днем, хотя они расположились ближе к утру воскресенья. Уже там был создан плацдарм. Там сверху, вот прямо над этими центрами заархивированными, там как симметрично. По-моему, там флот звездный принимал участие с теми, кто хозяин, ну как арии. А там, кстати, и Асгард тоже, асгардовцы тоже принимали участие в этом. И флот тоже звездный частично тоже обеспечивал какую-то техническую сторону этого дела. То есть я смотрю, там и корабли были, несколько кораблей, вот они, ну, как повторяли конфигурацию пирамид, вот этих центров, там в небе на высоте где-то около 100 километров. Там такие лучи были вниз направлены, какое-то поле было сразу создано такое, как страховочное. Ну, там сначала как расчистили вот этот регион сверху, и пошло. Там, кстати, спуски были лифтовые вниз, ну, как техническая часть, как инженеры. Так, а почему так вот они, почему такой эффект-то? Знаешь, там какие-то мощные генераторы вот в этих пирамидах вывели на поверхность, тоже как модули. Они активировались, да, были включены как из сонного, ну, как разогреваться. И вот они погасили деятельность вот этих генераторов уже электрических на 3 уровне. А вот это уже шло как раз час в час. 4 уровень, да. Вот как. Поэтому они не смогут объяснить причины вот этого блэкаута. Это на 4 уровне все было. Ну, молодцы, молодцы. Провели. Ну, так, с некоторыми последствиями технического характера для третьей мерности. Ну, сложная технически, конечно, эта вся операция.
Но тем не менее, да, вот сделали. А что сейчас там? Ну-ка, что сейчас? Ну, кстати, там такой центр большой, вот именно вытянутый. Там по Пиренеям, по горному этому хребту, вот такому осыпавшемуся уже такому полуразрушенному. 4, по-моему, пирамиды или 5. Там как бы сеть пирамид вот на 4-м плане. Там 3 пирамиды, но 4-й туда уже ближе к Атлантике, к Португалии. Они скрыты пока, по крайней мере. Вообще, это сеть пирамид. Ну, вообще пирамид везде много. Просто вы знаете, вот совсем чуть-чуть. Их много везде. Так, ну активация, хорошо. Давай-ка я более внимательно посмотрю, что там активировалось. Кстати, белый, по-моему, дракон этим руководил. Ну, там коалиция, там несколько цивилизаций, как взаимопомощь, ну и вот в том числе белый дракон там, кстати, был. Там, знаешь, какая-то формируется сейчас стена, ну, она уже как-то сформирована, она голубоватая какая-то. То есть вот прямо Пиренеи, вот эти пирамиды, и там вверх идет такая как стена. То есть, условно говоря, Испания, именно если рассматривать не как часть материка, а как полуостров такой, вот она перегорожена вот такой стеной вот на 5-м уровне. Но там и до 4,5 даже, по-моему, доходит. Знаешь, похоже, вот Испания и Португалия вот до Пиреней будет одна из первых в плане трансформаций, уже связанных с большими процессами Терры, именно вот европейского континента. Похоже, будут начинать, что ли, с этих земель, с этих регионов. Ну так, по-крупному именно Мгм. уже. Но опять же, это не значит, что это через месяц или там через год. Может и через год, а может и через 5 лет. Но то, что вот они уже здесь активировали вот этот крупный центр, он действительно крупный, ну, это вызов уже такой, знаешь, большой. Ну вот Ну, если сравнивать с другими центрами, которые уже мы видели, которые ну это же там было, в подводных местах. Там тоже очень крупные, но там и зона ответственности побольше. Там побольше. В принципе, когда они все активируются, это будет такая сеть по всей планете. И, видимо, и начнется массовый характер таких больших изменений. Видишь, как все происходит. Да, так бы и не узнали, если бы не этот блэкаут. Да, просигналили, так сказать. Молодцы. Кстати, вот это блокаут, хорошо, а как он? Давай его тоже посмотрим, как он. Там, понимаешь, вот эти их электрогенераторы уже вот на 3-м уровне, вот где мы. Там же вот эти как ты там называл их? Ин Интерконнекторы. интерконнекторы, они же, видимо, тоже там не случайно были установлены. Ну, как своего рода гашение. Этим же занимаются тоже темные, серые. Это же их технологии. Они же тоже их размещают, ну, не абы где. Они многое знают. Не все, но многое. Ну, короче, активируется потихонечку центр. Я уже не буду, Аленка, там это все изучать подробно. Мгм. Ну, причина вот в чем. Не одно, не второе, а совершенно третья причина. Да, никогда не догадаешься. Вот так вот, если знаешь, погадать-то мы любим все, да? Ну да, и почти даже угадали. Ну, в общем, вот так. Ну, хорошо.